Здравствуйте, ребята! Сегодня в нашей волшебной мастерской мы сделаем вот такой букет с цветами. Для этого нам понадобится цветная бумага и бумага белая для фона. Начнем с вазы. Для этого ножницами мы отрежем часть цветной бумаги и свернем ее гармошкой. Сворачиваем гармошкой нашу будущую вазу. И с помощью клея-карандаша будем приклеивать ее к фону. Для этого промажем одну сторону вазы и вторую сторону. Вот так должно получиться. Для цветов нам понадобятся тонкие полоски бумаги. Опять же ножницами аккуратно, чтобы не пораниться, отрезаем полоски бумаги. На каждый цветок нам нужно по 4 полоски. Когда мы нарезали достаточное количество полосок, нам нужно вырезать сердцевинки для наших будущих цветов. Для этого желтую бумагу мы сворачиваем в тонкий прямоугольник, отрезаем кусочек, откладываем в сторону, сворачиваем в квадрат. И аккуратно ножницами вырезаем сердцевинки будущих цветов. По кругу режем аккуратно, что у нас получилось. Для лепестков нам понадобятся зеленые бумага. Сворачиваем ее опять 4 раза. Отрезаем лишнее и вырезаем наши будущие лепесточки. Это лишнее. Теперь будем собирать наши цветы. Для этого нам надо взять 4 полоски бумаги и соединить их между собой в центре. Намазываем клеем серединочку. Каждый раз промазываем. Собирая полоски в снежинку. Вот так должно получиться. Теперь лучики мы складываем друг к другу. И опять промазываем каждый раз серединку клеем. Фиксируем это все серединочкой цветка. Вот такой цветок у нас должен получиться. Сразу же его клеим к вазе и собираем остальные цветы. Также серединку промазываем. И собираем лепестки наши все в центр.
зафиксируем и приклеиваем к вазе поближе. Придерживаем, чтобы цветок наш не развалился. Аккуратненько. Оп. И фиксируем сердцевиночкой. Приклеиваем наш цветок в центр и дополняем лепесточками. Лепесточки складываем пополам, чтобы придать объем нашей картине. Вот так. Лишнее убираем. Приклеиваем лепестки. Вот такая аппликация получилась у меня, получится и у вас. Можете украсить по бокам, еще и рамку сделать. Будет очень красиво. Всего вам доброго, ребята. До свидания.